что эти парни тут делают. Дима, нафига мы здесь? Опять главный тренер на фоне. Нет, так не видно. Повернитесь к свету. Попом. О, да. А там на улице уже Айхан ждет. Это кухонька Айхана. Колбаса. Любят они жарить. Айхана машина. Он на ней нас катал вчера целый день. Вон Айхан. Айхан. Это двери в Айхана дом. Охота под лобы. А лада такая она. Быстро-быстро все давай делай. Пришло на вас посмотреть. Ну что? Головой вниз. Только не глубоко не подныривать. Попищать это истина. Пока тепло. Ну давай прыгайте. Алгун. Вы можете. Уйди в сторону. Это маска? Блин, реально холодно, ребята. Ну вот, я. Какой-нибудь. Бросать? Без трубки. Да, сегодня опять обидится. Завтра опять обидится. Вот эти штучки. Вон он, вон Игорь. Айхан! Айхан! Артём, кого тащит? Да, кого тащит. А ты?
Так, куда мы? В середину туда. İki gün önce İzmir'deydik yine anneler günü münasebetiyle. Orada bir öğretmenimiz bir bebeğin yolculuğunu anlattı da ana rahminden başlayan yolculuğunu adeta cennetten dünyaya doğru yolculuğu başladığında o bebek diyor ki ya Rabbi ben galiba dünyaya doğru gidiyorum yavaş yavaş ama orada kavgalar olurmuş. Ben orada bir başıma ne yaparım ya Rabbi? Sen üzülme. Orada seni bir melek karşılayacak. O kadar meleklerin arasından bana ait bir meleği ben nasıl bulacağım dediğinde benim meleğimin adını bana söyler misin dediğinde senin meleğinin adının önemi yok. Sen sadece anne de kafi diyor. Anne de kafi. Bir hatırlatma da bu alkışlarımız için yapalım. Bu alkışların hepsini de sona doğru saklayın. Çünkü bu ruhlar bizden alkış değil, onlar bizden dua bekliyorlar. Değerli kardeşlerim, şimdi az önce burada bir başkan yardımcımız Gülnaz Hanım konuştu. Çok özlü ve çok güzel bir konuşmaydı gerçekten. Kendilerini kutluyorum. Orada çok önemli bir şey söylediler. Allah aşkına anne şefkatinin bir ırkı, bir dini, bir rengi var mı hiç anne şefkatinin? Şöyle bir düşünün bakalım. Anne şefkati hangi dindendir, hangi ırktandır, hangi renktendir anne şefkati acaba? O güzel konuşmalarını yaparken benim aklıma şu geldi. Hazreti Nuh tufanında biliyorsunuz en son ölenler, suda boğulanlar taze bebeklenmiş en son. O da neden biliyor musunuz? Çünkü anneler bebeklerini kucakladıkları gibi dalgaların önünden hep zirvelere doğru tırmanmışlar. Hep yükseklere doğru yürümüşler. Yaşlı anneler yavaş yavaş yorulmuş ve yamaçlarda düşmüşler. Ama genç anneler kucaklarına alabildiği çocuklarını taşıyabildikleri kadarını hep zirvelere doğru götürmüşler. Ama tabii ki onlar da yükseklere doğru tırmandıkça bal elinden tutan çocukları bırakmışlar. İşte diğer elindeki çocuğunu bırakmışlar. Sadece kucaklarındaki tazecik bebekleri kalmış kucaklarında. Sular zirvelerde onları da yakalayınca ve sular boğazlarına kadar geldiğinde
bu defa boğulduklarını anlayınca çocuklarını başlarının üzerine kaldırmışlar. Kendileri suyun altında, bebekler suyun üstünde kalmışlar. Onun için Nuh tufanında bile en son bebekler boğulmuş. Acaba annelerini hep başının üstünde taşıyan o anne şefkati hangi dinlendi? Hangi renklendi? Annenin şefkatinin rengi ve dini asla olmaz. Ve bizim bugün yaşadıklarımız şu erkeklerin başımıza açtığı belaların, musibetlerin tamamı eğer bir gün yeryüzünden silinecek ve bir dünyamız yeryüzü cenneti haline gelecekse bu mutlaka anne şefkatiyle olaylara ve hadiselere yaklaşmakla mümkün olacaktır. Onun için biz annelerimizin şefkatine güveniyoruz. Ve sizlerin vesilesiyle bugün yeryüzündeki bütün annelerin ellerinde değerli kardeşlerim, tabii programımızın en başına Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yazılmış. Tabii ki örnek ailenin örnek babası olur. Onun yazılması da son derece isabetli olmuş. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karnındayken attığı tek tekmenin bile hakkını ödeyemedi diyor Peygamberimiz. Yeryüzünde hakkı ödermeyecek birisi varsa hiçbir zaman geri ayrımı yapmadım, yapmıyorum.
sen şuralısın, sen buralısın diye sormamam gerektiğini biliyorum. Thank you.
Украин. Трабзон, Самсун, 320, пошел. Наш салон. Уже проехали 500 километров. Еще осталось 600. Тут всего. Машина тренера. Тренера профессора по плаванию. Турецкого. Айхан. Скажи тренера, как зовут? Имя, имя, фамилия. Деньги дал тель, вот написано здесь, вот снимай, ну, давай да, сюда, снимай. Да. Вот, снимай. Ой, блин. Но, деньги, но мы... Алтай, ну Алтай, то есть, почти, и... почти, почти. Это его машина, это ему. Вот, Измир, город Измир, Чингиз Алтайлы, Юзме, это плавание, школа. Школа плавания. Да. Дженис Алтайли. Дженгиз. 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 Привет, король. Вова! Король спит. Он король, поэтому и спит. Юшмедини Ази.орг. Сайт тренера по плаванию. 542, 433, 29, 44. Требуется на работу тренера. Для детей... 10-14 лет для олимпийских чемпионов Турции. Он, кстати, является тренером Дженгиз Алтайли, является тренером Альпера Синачаглы, который инициатором был проплыва 320 километров Трабзон Самсун. Вокруг нас Турция. Горы, Шел. Мы находимся в сердце Турции, где-то недалеко от Анкары. Айхан пошел что-то спрашивать. Мы едем к домой, к Айхану, в деревню, в которой он родился. У него там гостиница 4 этажа. Мы будем первые посетители. Наша команда. А вот и Чингиз Алтайли. Тренер Альпера Синачаглы. Корреспонденты телевидения СТБ. Максим. Нет, это Лапин. Вот Максим. Опять Лапин. И Сергей. Три команды. Трабзон, Самсун. Украин, Swimming Team. 320 километров. Олечка! У тебя шея затекла? 500 километров проехали. Но не на коляске, на машине. Команды. Знаменитая Алла Понявина. Она нас вылечит. Чтобы мы не скучали. Если кто-то еще. Так, Олечка. Космонавт. Пошелок пошла. Спутник. Айхан помогает. Товарищ тренер. Сейчас колясочку. Это мы в Турции, поэтому все видно хорошо. Наши знаменитые профессора, тренера за рулем. Нас везет за рулем профессор плавания. Слово. Айханчик. Вот наш весь салон. Абдунюсу. Кюплю еча гешме слово.
Машина двигается, я на месте. Нет, не правильно говорю. Противоположно. Противоположно. Ну, а машина двинулась назад. А ты пошел в противоположное направление движения. Да, машина назад двинулась. Ну ладно. Аварийка. Турция. А это что такое, Олежка? Это антисептик хороший. Профилактика заболеваний? Ну вот там рана или ушиб. А если горло болит, можно хлебнуть? Хлебнуть? Ты же нос говоришь. А если понос? Понос? Лопнуть себе. Только самое главное подобрать правильный шприц по размеру. Я понял. Домики турецкие под красной черепицей. Как хорошо, что этот тренер рядом. Езжу, как ремонты дорог. Очень много ремонтов дорог. Тыквы. На, смотри. Ну это там кожа, а вот ну это там. Во дворе, как правило, трактор, несколько листей. Той стороной, которая не лоснит. Вот, смотри, какая как кратер. Вот лук продается. Надпись Samsung 97 километров. Вон в долине какие села. Интересно, как дно моря. Вова сказал, что у нас с колесом проблема. У нас не бьет ничего, резонанс. Ну стучит чуть-чуть. Ну так его не было. Так ночью застучало, но мы куда-то поменяли колесо. Сейчас опять застучало. Не понял. Колесо бьет. Резонанс бьет, сзади бьет. Вибрирует колесо. Надо остановиться, посмотреть. Не бьет. Не бьет. Какой мусорный свалка здесь закатали. Асфальт. Мне кажется, свалка. Зато лежит хорошо. Потому что тот асфальт, наш асфальт. А это турец. Город Сивас. Родной город. 251 километр. Часа езды. Айханчик, а сколько нам еще до твоего домика ехать? 250 километров? Жди. Еще 3 часа. 3 часа? Отлично. Речка. Посмотри, как он сейчас попадает. Сейчас, знаете, полустройки дорогу. Где можно видеть ремонт? Базар, ручной базар. Мы это время им дали бал, они получили карман. Вот, блин. Все время ремонт дороги. Все время. 300-500 километров ремонт дороги. Вернее, строительство новой полосы. Растут персики. Это персики. Вот персиковая роща. Снимай, смотри, оно все в воде стоит. Болото, болото. И сейчас идет дождик. Небо. Продолжал плыть и пить. А противозачаточные.
Кооперфити. Кооператифи. Кооперативы. Там вдалеке снег. Да, да, турецкие. Или огонь. Снимается. Боится. А я кому показал? Когда мы идем лечить, только рука, рот, нос, вот так. Да, налево, направо. А надо полностью. Когда, короче, человек умрет, полностью мы моемся, а потом есть белый сало. Белый. Больше ничего. Отсюда где-то вот так. И отсюда их положим туда. Землю кладу. Будет, он там будет спать вот так. На боку? На боку? На правом боку. На правом сторону и будет смотреть Мекке, где Мекке стоит. Вот так. У вас гробов нет, вы заворачиваете. Саван. Это покровный. Смотрите, все одинаковые. Вот направо. И смотрит на кеглы. Потом приходит, обедает. Да, конечно. Я сейчас буду смотреть папа, буду молиться. У него вот здесь есть ангел. Ангел, да? Смотри, здесь есть ангел. На правом стороне хороший, а слева плохой. Ты что делаешь хорошее? Он напишет. Что хорошее ты делаешь, он напишет. А что ты плохо сделаешь, тоже напишет. Он напишет. Ты умрешь, тебе весь вот. Хороший, плохой. Если у тебя плохой. Перевесил. Да, плохой больше и хороший меньше. И тебе остается, ты умер, ты уже не можешь, ты не можешь, никому не будешь помогать, никому не будешь давать, ни с кем не будешь хорошо разговаривать, уже кончится. Ну, только три, как это сказать. Если у тебя есть хорошие дети, для тебя будет молитва. Да, для тебя будет молитва. Вот, поднимается. После смерти? Да, да. Вот поднимается. Когда ты жил и строил, как это, здание, или люди пьют, пить. Видели, а бары, рестораны? Да, или маленький мост, или как это? Дерево стоит, дерево оставит земля. Если ты сделал, колодец. Ты умер, ты, они живут, и люди если дерево кушает, да, пьет воды, и тебе вот поднимается. Еще третий. Мне
знаешь сам. Нет, я начинаю объяснять это слово своим коллегам. Да, да. Вот, по команде. Они должны, если они едем по сельской дороге в Чурцы, они говорят контакт. Домой. Кайхану в деревне. Давай покажем. И на счет три мы потом начинаем отсчет. Раз, два, три. На счет три мы должны одновременно сказать. Чего я подаю? В этот момент мы должны говорить. Айхан, сколько еще в деревне ехать? Минута, пять. Если вы помните. Вот там деревня, мы снимаем. Деревня Айхана. Вот. Дорога. Родился там, да? Я уже понял. Вот тот, да? На родину Айхана едем. Нашего друга любимого. Он довольный, как слон. К нему едет толпа потомков казаков, которые... По этим полям бегал Айхан. Вот ты вот горная дорога. Покажи снег. Да. И вон там далеко снег. Мягкая гнется. Металл. А так и увидели этот снег. Раз, два, три. Вон. Голова, правильно. Вы должны были записать. Блин, деревню покажите нам. Вон она деревня, мы ее наводим уже в 50-й раз. Она. Мы сейчас в нее заедем. Родина Айхана. На этом поле что-то даже растет. Вот деревня Айхана. Вот такой дом, да? Поход Дайсон с тобой один красивый. Да, один такой большой дом. Вот это. Папа! Это папа? Кто это? Отец, да? Отец жены. Салам алейкум. Салам алейкум. Алейкум ассалам. А вот то, что мы наоборот сказали, что просто перекрыть. Мечеть как положено. Кто хочет выходить, выходите. Я вас буду снимать через окошко. Айхан уже с родственниками ходит. Приходите. Мотор янию занятие. Окей. Thank you. Это мы находимся у Айхана на родине. Айхан молодец. Это я говорю, камеру снимаю. А это его родня. Жарят шашлык. Оля уже в доме. И мы идем в дом. Тут ремонт. Дурила. Да. Есть электричество тоже.
проблема, как бы. Мы без перил на второй этаж. Включи подсветку. А она что-то не работает, да? Написано на. Все наши. Все наши. Все наши. Хай. Зик хай. Это он Айхан. Айхан уже работает. Он привык все время работать. Работать, работать, да, работать. Я работаю. Молодец, молодец, любимый Айхан. Игорь, приедем в этот. Я отложу такие в памяти, что хочу. Ну, со временем. Володя, как тебе турецкое село? Напоминает наше село? Да. Вполне, да? То есть. Ты видел, как лепешки пекут? Столицы отличаются, но по селам. Ты хана окна. Буду в горном турецком селе. Кто думал? Кто из всех присутствующих был? А кто думал вообще не видел? А снег видел, да? Вообще снег много. Там же курорт, сейчас еще катаются. Ну давай, едь что ли. Вот разбудишь. Вот Озерцо в горах. Возле деревни Айхана. Багор только надо взять. Льдины, чтобы только рассол. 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 Не путайте, пожалуйста. Рассол, что ли, будете пить, да? Я понял. Веселый заплыв будет. А что там? Расскажите мне про пейзаж. Там горное озеро. Сарай и гора. Лыжный курорт. Снег. Вот послушай, Вова точно знает. Мы здесь каждый день. Мясо делаем. Мясо, ужин. Рис, плов. Еще рис смотри, снимай. Вот, да, мясо будет. Сестра моя что готовила, она вот. Вот такое, да, вкусное. Вот свежее будет такое. Трава там какая-то, да? Мясо, бешбармак. Бешбармак, вот. Шаурма будет. Шаурма, да. И кусочки мяса. Мы вас будем смотреть и снимать. Какой? Огонь. Это видео. Украина будем показывать. Турецкий хлеб как пекут. Мы забыли такое, да, делать? Мы такое не умеем делать. Ну, нет, это если бы показали, все делали так. Я делала такой хлеб, курица на халате. Угу. Красивый хлеб, да. Прямо свежий, прямо кушают все. Есть сестра там, да? Лишь палочкой так раскатывает, все красиво так. И не боятся огонь посреди комнаты, видишь, жечь дрова. Привыкли, да, пользуются. Ты замешал, тут у нас такой. Бубу, ну надо крал. Да, я ж не ждали, я ж поэтому брожу. Максим, Чакыл. Действие происходит, а не шнурки никогда. Ой, спасибо. Битана варды, павиасы варды, диван. Да, просто их там, на банке. Диван ресторанта. Диван ресторанта, битана шеф варды, Сивас-то. Диван. Я тебе тоже зашнуру, если ты мне разрешишь. Uzun boy, iri abi, Sivaslı. Sivaslı ya, ismini unuttum ben, tanıyorum. Ne? Emekli oldu. Bu çoktan oldu, evet, emekli oldu. Kahvesi vardı onu gece. Çalışan keserimler ya. Koptum o. Profesör plavanya разговаривает о сельских делах. И при этом жарит этот куриные ноги. Getir sen. Vatan nazını getir de vatan nazını. Ayhan tut. Он. Айхан столичный житель, но он все знает, все умеет. Да, когда долго не приезжал, ты говорил один. Как сын, Божий любит. Хорошо. Götüreyim seni. Ya. Vallahi memnun musun? Sen nerede çalıştın orada? Bebek, Maxim, Kral, Çakır. Sen Cemal Usta'yı tanıyor musun? Tanırım.
Hepsi. Arşçı Cemal, ay dur şimdi bir dakika. Arşçı Cemal'i tanıyor musun? Arşçı Cemal şeyde çalışıyor, Grant'ta çalışıyor bir ara. Grant'ta, Maxim'de, Prenses Otel'de, ya, Sadi Özkan, Suudi Özkan'ın yanındaydı. Onlar hep benim sahibim, can can insanlar. Ben kostum bayağı. Şimdi o da emekli oldu, o da ayrıldı. O da hanımı öldü onun. Ben biraz rahatsızlık geçirdim. Peki. O da hanımı öldü onun. Hacı. Beni tanıdığım yanında yoktu yine öyle. Aa şunun ağzına bir, tamam işte. Bir poşet takın da bak, poşet. Aa o da olur, o da bir olur. Bir poşet tak şunun ağzına, bura vuruyor. Neye vuracak? Ete mi? He. Dur poşet vereyim, dur poşet vereyim. Tabii poşet. Poşet. Yanıyor, yanıyor. Yanıyor o zaman. Ha, yanıyor, yanıyor. Yok, yok, yok. Tutsun elini. Тарелку подержи. Видишь, понимаешь. Фотосессия. Фотография хорошая. Да. Максим подружился с тренером. Мы с тренером решили немножко подкрепиться. Украина, спорт, супер. Спорт. Тичер, коуч, супер. Супер, тичер, стар. Ольга, Ольга, поселок, чемпионка. Very good, very nice. Олимпиада. Ольга, very good, very nice. Да, да, организация супер. Семинар, very good, семинар, Украина, Турция, beraber семинар. Проводим, да. Evet. Да, да, да. Турецкая деревня. Окей. Давай, давай. Сейчас будет мясо стучать. Ya bir tahta yok mu tahta ya? Yok yok tahta bir tane şöyle. Tahta normal inşaat tahtası. Onun üstünde daha güzel olur bence. Ya teşkilat ne? Meşliğe ne video? Ha da bula. Ya zamanı da bulamamışlar. Хлеб, машину. Айхан. Evet. Ключи. Тренер рядом. Айхан. Да. Надо открыть машину, забрать из машины. Хвост нам машет до свидания. Это Айхана Двор, это наш тренер. Последний. Вот Айхан выходил. Это его большой-большой дом, 4 этажа, который мы здесь даже до конца не проходили. Деревня, в которой Айхан родился. Молодец, молодец, только грязный. И вон снежные вершины, которые Айхан видел все детство. Вот. Вот, тут уже сарайчик, тут Олег, тут Вова, забирай мою курточку. Этот. Ажиотаж утром. Мы с ноги в глине. Это мы приехали из деревни от Айхана. И мы тут моемся. Все моются. И я пришел. Помывка после дождливого вечера. Кравченко, что ты делаешь? Я мою после собачки глину. Где накидала? У него хана дома, у него там асфальт. Теперь это же дача, а дороги нет. Ну ничего, будут еще. Турки умеют строить быстро и качественно. Они тут хорошо живут, потому что много строят. Здесь много.
На дыма! Горячий, горячий, держи. На самом деле я не знаю, что я сейчас кушаю, потому что тут какие-то такие вот потроха, наверное. Или что-то. Да, нас утром Айкан угощает едой горячей. Да. Вот наш Айкан. Мы находимся, какой город мы находимся? Ахан, какой город мы находимся, скажи? Мы сейчас находимся в Шибинка-Рейсар. О, запомнили. Рейсар, крепость. Крепость. Вова, мне тоже рубец, да? Я не знаю, будешь рубец? Буду. И вообще, очень красивый город. Бели Хисар или как-то там Хисар, крепость. Еще раз. Хвост. Суп хвост. Вот нас таким угощают. Тут все. Как ну, сказал Кравченко, сиська, писька, хвост. Ага. Не постыдился. А у меня желудок. Вот такой рубец. Вот. Рубец, да. Айхан, как всегда, за нас расплачивается. Вот. Мы его большие, большие должники ему. Мы ему должны Audi A6. Нет, дорогу ложить ему. Это дача, дом, дорогу ему $1 миллион надо. Машина наша сейчас тронется в сторону Трабзона. Мы находимся в городе, который указал Айхан. У них здесь очень красивая горная река. У них тут какая-то историческая крепость турецкая. Там никого не будет. А русские? Спорим, как ехать к Трабзону. Русские будут плыть. Товарищ профессор спорит, как Трабзон ехать. Наш друг поехал. С этой кассетой сильно не это самое, что там нужно было... 50 минут. 84 минуты можно кассеты, 48. Так наши двери, наш бункер закрываются. С городом. До Наржи. Орехи. Еще ж турки от орехов там. Помогает? Давай еще. Долго к жене ехать. Не надо было. Рано, рано. Это такой пейзаж на протяжении 1000 километров. Ничего. Если что хочешь, что делать? Ты больно никогда ничего не сделаешь. Ты мама будешь. Швейцария отдыхает. Нет, мы только подъехали, нас чуть не арестовали. Там, оказывается, шенгенские визы недействительные. Я на своей машине заехал на их пост и начал, я ничего не понимаю, они мне там это, потом показывают мне решетку, что посадят. Занят передачу, как рванул. Пацаны, я говорю, текайте сразу, чтобы не нарушили. Ну, пограничный я там, если нарушил,
уже все, тебе штраф по-любому. А сам стою, прошусь там. Он говорит, ну давай, делай круг или балет. Чемоданчик сверху упадет какой-нибудь. Что мне Швейцарии не понравилось, что они там такие гномы заносчивые. Тут аж они... жить здесь. Что надо какими упорными людьми быть? Или бараша. Ну, когда женщины, не овцы. А когда мужики, они баран-баран. На втором поедет. Одно. Вот такие горы. И мы здесь пробили немножко колесо. Держи. Вот с вот этих высот стекают реки. Вот Ванечка подходит, готовится к причаливанию. Ты фотографируешь или на фотоаппарат хотя бы? Ne yapacak? İşte kendi denemesini uygulayacak. 30 kilometre yüzeceğiz şu anda. Hanımefendi de 30 kilometre yüzecek. Ve kendisi önce 5 kilometre antrenman yapacak. Çıkacak dışarıya dinlenecek. Ondan sonra tekrar 30 kilometreyi bitirecek kendisi. Bu bir dünya rekoru. Dünya rekoru olacak. Dünya rekoru olacak. Dünya rekoru. Daha önce kırmıştı kendisine araba aldılar. Ukrayna hükümeti. Şimdi ev sözü vermişler. Onu da şey yapacaklar. İngiltere rekoru içerisinde söz vermişler. Bu şekilde sen Gürsel Başkanımıza söyle bir kişi olarak. Утра. Мы готовимся к заплыву на 30 километров. Готов? Угу. К заплыву отрицать. Я сейчас всех воспроснулся. Я не против. И слышал, как они это читали молитву свою. Аллах Акбар. Шалан калсын, hiçbir şey almасына, gemiye de götürмесін. Я проблем. Бурда, иншаллах. Он подъедет. Айне сөйле. Он машинам подъедет. Хан, какой город? Говори, камера. Город Треболо. Треболо. Да, Треболо. Это не город, поселок, но самый хороший поселок. Здесь летом много народу. Смотри, вот здесь
хорошие места летом из города или Стамбула. Город в Турции, которого мы начнем заплыв 30 километров на побитие мирового рекорда по дальности плавания среди женщин-паралимпийцев. Название города мы сейчас услышим из уст нашего лучшего друга Айхана Касапа. Он сейчас в кафе кормит нашу группу. Плавательную группу из Украины кормит супом. Это бухта, в которой стоит яхта. Она стоит там дальше на причале. Это Mercedes Sprinter Джиз Алтали, тренера по плаванию, профессора. Его данные все на машине, который сопровождал нас в поездке на побитие мирового рекорда в плавании. Для Оли Пошелок. Городишко на Черноморском побережье Турции. Как всегда, мечети, минареты. Вот такие дома. Говорят, у них здесь работы нет. Делать нечего. Отдыхающих нет. Черноморское побережье у них совершенно свободно для всего. Там сидит наша бригада, кушает суп. Локантази. А сверху написано дурак. Называется хихи. По-нашему дурак. Не вся группа, самая элитная часть. Может быть. Буду. Наш любимый тренер с итальянской кровью. Сейчас 6 часов 5 минут местного турецкого времени. В Украине столько же. Извини, что перебиваю. Как город называется? Город? Да, вот теперь. Игор. Пленки не было. Игор. Пача. Я такой буду. Игор. Да. Город это... Гирисум, большой город. Гирисум. Черное море. Гирисум, да. Это мы сейчас находимся в поселок Требуло. Требуло. Требуло, да. Возле Гирисуна это Требуло поселок. Хорошее место. Летом из города люди приезжают сюда, отдыхают 3 месяца. А потом вернутся зимой. Это хорошо. Спокойный район. Требуло. Требуло. Фундук здесь. Турция, самый вкусный фундук здесь. Стребало. Да. И мы сегодня здесь начинаем плавать. Да, сегодня здесь стартуем. Мировой рекорд. Да, через до скольки, до восьми вечера будем плыть. Да. 8 часов вечера будем встречать Гирисун, мэр города. Угу. Он нам приглашал ужин. Будем вместо ужинать. Ну, сейчас стартуем до вечера, до 8 будем плыть, в море будем. Хорошо. Яхта будет к нам рядом. Все это будем снимать на пленку. Да, ты снимал в море. Дима, осталось батарейки 35 минут, чтобы сработать. Ну, ребятки, дельфинятки, давайте.
А я снимаю, а вы кукуете. Да не вот, прям рядышком. Сейчас вы, наверное. Они мясо едят. Покрасовались, слышишь, да? И пошли. Класс. Маленький. Отошли, зачем он? Ну куда ты это? Никуда. Поставишь. Да максимально ярких нужно соли кадров. Все остальное это промежуточные. Они уже как бы есть. Да, соли, поле. Но здесь нам нужно вот по стафу, по персоналу. Это доктор, тренер. Ну, участник. Не, она нам будет говорить здесь уже, когда на фильм все вылезет. Ну их там только двое, а где Альпер? Кальмара утопили, наверное. Кальмар на этом. Съели дельфин. Покормили дельфин. Да? Машут ручками. Машут ручками. Что такое? С той стороны. И вот сколько воды, то похолодно. Сказали, сюда налить. Ну, что сказали? Ну, бред, конечно, согласен. Сейчас, ждем. Сейчас. Кусочка всем сахара брось. Ага. Сейчас я кружу море. Ну, я вот держусь на вот это, да не в море ушел. Вот мой мыс, угол, видишь, вот я на него иду. Я как бы вышел на него. А ты сильно, Мариса, ушел? Да? Очень сильно в море. Ну, может быть, меня заруливает, у меня правая рука же у меня слабее. Я Борисе вышел в море и вот это пропахал по курсу. А сколько здесь я прошел, не можешь сказать, нет? Да хера. Да нет. Да немного, половинка хоть есть? Половинка есть. Нет. Половина чего? У присадки. А, 15? 15-20. А Тима там? Кулек. Кулечек, давай. Смотри. Сейчас, здесь есть радиолог. Пузырик такой. Радиолог. Да, вот я его положила. Потом достай витамин магний. Написано магний. Сюда, что? Давай тебе это сделаем. Магний брось вот. Это с сахаром это ты говоришь. Это я с собой возьму. С сахаром запись. Кальций вижу. Магний, там же есть магний. Давай. Дальше. Вот там есть еще бутылка с водой. Другая. 50 холодной воды и туда. Туда магний. Вот там. С водички я жму магния. Да. Потому что так раздетым вода свежая. Тепло, я даже. Ну, иногда оттопыриваю, чтобы холодную воду запустить. Вот так вот, да? Да-да. Смотри, вот так вот нормально. Да-да-да. Плывет, смотри внимательно. Держу. Туда таблеточку магния. Ты
сколько уйдешь? 6. Прибавки. 7.15 выплыли, сейчас... Где-то я 6,5 часов. Значит, сказал Олег, что было 30 километров, ты должен закончить 15.15. Не закончу. Я сейчас иду, уже слабее иду. Уже капну. Вы ушли, я через полчаса уже все. Так а мы потом вышли капну. Через полчаса к тебе, мы тебя не нашли. Вернулись на яхту. Ваня поплыл тебя искать. До мыса дошел, тебя не нашел. Потом Краву еще искали. Теперь вот туда сахар, кусочков 6-7. Куда? Вот в эту холодную водичку. Так тут я уже бросила. Все, хорошо, это я с собой знаю. А вот это белое, что тебе... Да, оставить. Давай, Таша, давай. Мерзнешь? А? Мерзнешь? Помогаю вам плыть. Отталкиваю. Так а во сколько ты будешь заканчивать? А сообщили? Ваня, сообщили. Вы хоть покажите, где заканчивать. По времени заканчивать. Во сколько я должен закончить? Ну, Олег сказал 5.15. 15.15. 3.15. Через полтора часа. Через полтора часа. Через полтора часа? Это быстро очень. Он сказал, как по Оле он ориентирует, по времени, сказал, я у него... Ты выплыл в 7.15, он сказал, через... На Олю он настраивает на 10 часов, тебя на 2 часа меньше. Ребят, да я не иду 3 часа в час, 3 километра в час я не иду. Я шел десятку, где-то шел 3 километра. Я у Олега спросил, они просто остались с Олей, планируют закончить без 10.04. Так как планируют... Во, Альпер еще плывет, на рекорд идет. А? Альпер на реке давит. Да, Харю давит. Давит спину. Вы хоть переверните, чтобы пролежал. Чтобы не завонялся, да? Померили, да? Слышишь, Олег заканчивает, принимает Олю 3.50. По крайней мере, так говорить. Без 10.04. Потому что GPS у них тоже не считает по грибкам, а не по времени. Ну, я посчитал по карте, вот от... порта до сюда почти 15 миль. То есть это прямого пути. Это прямого. Как и считается. По-другому оно не считается. Ну то, что какой носило километр? Это да. Какой километр ты ушел в море? Ну какой ты километр? Километра 3 точно накрутил. Короче, ну, вы знаете, смотри, я буду вот... Там что там за этим мысом, не знаешь? За мысом открытая вода. Я пошутил. Может, советский... Ага. Тебе так убайся, да? Такое побережье. Мы находимся в том же парке, в котором в 2008 году по счастливой стечению обстоятельств мы смогли добиться участия Оли Пошалок в Босфоре. Прошло ровно 5 лет с того момента. Сегодня здесь народное гуляние по поводу Дня независимости Турецкой Республики. А, хорошо. Конечно. Почтенные граждане Турции отмечают День независимой Республики Турция. Все отлично гуляют. У всех праздничное настроение.
Это наша команда, которая в этот раз стремилась к побитию мирового рекорда по плаванию на дальней дистанции Оля Пашалов в Трабзоне. Дима Лапин. Очень много детей будет сегодня на празднике. Они сюда съедутся, чтобы отдыхать. Отдых у них практически происходит без алкоголя. Люди умеют отдыхать. Один из планов Стамбула. Мы находимся на самой высокой точке азийской части Стамбула. Отсюда мы увидим отличные панорамы Стамбула, прекрасного города. В парке ездят машины. Никто им не запрещает. А может, потом ограничат вечером. Но, по крайней мере, я не видел полицейских, которые регулировали бы движение. Все турки достопочтенные граждане и уважают друг друга. Элечка, приветик! Ну что ты там? Как ты в субботу? Никого нема? У тебя денег нет. Там 15 тысяч гривен надо было, чтобы улететь раньше. У меня таких денег нет, поэтому... Это то место, где мы встречались с мэром. Вот буквально то место, абсолютно точно здесь, на этих пенечках, сидел мэр Стамбула и слушал нашу просьбу, просьбу Оли, поучаствовать в знаменитом, посвященном столетию Олимпийского комитета Турции, заплыве. Это вид, панорама Стамбула. Босфор. Второй Босфорский мост. Олечка вспоминает 5 лет назад, как мы здесь были, что делали. Класс! Турецкий флаг. Димон, впервые в Стамбуле, в гостях. Айхан. Все класс. Олег Юрьевич, второй раз на Босфоре. Ему все тоже нравится. Особенно рекорд мира, который мы установили позавчера. Yes! Победили бога длинных дистанций Альпера. Вот мраморное море. Заход в Босфор. Пролив, который соединяет Азию и Европу. Thank you.
Всех детей с детства приучают к Дню независимости Турции. Олечка, Оля, маши мне ручку. Хоча б була. Значить, я пообіцяла, щоб тебе в пам'яті пооставала. Мене отрізала. Великий хан, не можна турецький флаг носити, як американський на плавках. Они правы. На фоне есть дом. Я закрыла в честь тебе. Тебе не понравилось? Это школьницы турецкие пошли. Девушек здесь очень уважаю. Обижать девушек нельзя. Они должны быть гордыми. Олдя, молодец. Привет Кривому Рогу в полном составе. А? Кто делал? Вот это место историческое, где Айхан просил за Олю, и Оля просила. И все просили, чтобы Оля плыла. Оля переплыла и стала красавицей, спортсменкой, завидной рекордсменкой. Целуем, любим. Ой, а и ты туда смотри же.
Не-не, наверх, как и он. Все хотят историческое нет, место. Ну, вот, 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 один вот здесь мэр Стамбула нет, нам нет, сделал нет, подарок. Историческое о, место. Я уже начинаю смеяться. Все. Инвалид Великой Отечественной войны, бабушка. И мэр Криворога проходит да, мимо. Барабан нашему инвалиду. К нему подошли и спросили, что три человека осталось. Инвалиды именно. Самое и вот Айхан. Как всегда, карьера, Айхан, он хозяин. Много сахара взял. Он хозяин. Молодец. Не сам цара, не сам цара. Не, не сам цара. Чай, чай, стаканчик. Они уже натягивают. Осталось у меня корма. Сейчас я ближе подхожу, говори. Софяник плавал там, что там он плавал? За три часа. За три часа Софяник плавал. Куда? Еле-еле медленно. Вот видишь. Мыс. Самый ближе место. Вот. Самый ближе место. А, это вот между. Вот здесь четыре остра большие. Он оттуда сюда плыл, да? Да, оттуда сюда плыл. А сколько там расстояние? 18. Три километра. Три с половиной. Мраморное море. Зимой? Зимой сколько градусов? Не, он же зимой плавает. Не зимой, это осенью. Осенью. Ну, холодная вода. Не холодная, тепло, сколько? Тепло, очень тепло. 20-25 градусов. Три часа плыл, да? Четыре часа, три. Толик был, Толик. Толик его, да. Я знаю. Матрос. Боцман. Боцман. Парк Фенербахче. Мраморное море перед нами. Отдыхает турецкая молодежь. Как же ж без котов? Их здесь много, везде, их любят. Турецкая свадьба, турецкая невеста. И жених. Мраморное море. Дорогостоящая марина. Ни одной яхты нет. Видать, дорогая аренда. Но дети, родители гуляют. Сад невест. Фенербахче. Давай. Ну давай, что ты. Да, жених. Тот жених.
Наши девушки хотят замуж в Турцию. Примеряются к турецким женихам. Вот он, самый влюбленный кот. Возле свадьбы гуляет. На счастье. На счастье. Дима, Лапин, посфотографируй меня. Я тут его фотографировать, а он со мной играет. Что ты делаешь? Ты еще не вытянешь, глянь. Турецкая кошка игрива. Ты вообще кошка? А, это кот! Это кот! Кот! Такой из чукча. Обратно мы возьмем. Вы что, штаны? Коралловое море. А это острова, на которых люди ездят только на велосипедах. Вот здесь вот такие спортивные площадки для детей. Не спорь, конечно, я прыгну и попрыгну. А ты уверен, что там нет? Нет, ну нет, нет, я так, иди. Ты мне вдаст. Аккуратно. Коралловое море. Кравченко плавает в море вместе с Юдашкиным. У них тоже есть байкеры, которые так гоняют. Кормежка турецких котов. Им даже корм дают. Физкультура по утрам. Ай, молодец. Ай, молодец. Турция, Азия. В шортах ходить нельзя, но задницей крутить можно.
это лучший секс порно. Нет. Вот ты снимаешь, она вот почта. Нет, я не снимаю, я спиной стою. И негры ходят. Продают часы. Алина ли кучала?